такие разные девчата. Есть ангелы, есть демонята, есть просто нереальные красотки. Они и задают параметры высокой моды. С них ничего особо ты ведь не возьмешь. И очень часто ты их просто не поймешь. Зато тебе всегда приятно очень-очень-очень смотреть фигуру и любовь глубокой ночью. Такие девочки не ездят на маршрутках. Такие девочки мечтают о большом мишутке. Они красивы, спору просто нет, нет, нет. И ждут тебя всегда на жаркий обед. Пау-пау, мы такие девочки. Пау-пау, блондинки и брюнеточки. Пау-пау, шлю парням всем привет. Но не обольщайтесь на такой сюжет. Пау-пау, мы такие девочки. Пау-пау, блондинки и брюнеточки. Пау-пау, шлю парням всем привет. Но не обольщайтесь на такой сюжет.